Слава Богу. Я рад за то, что мы сможем собраться с братьями вместе, в лагере. Слава Богу, прославлять нашего Господа. Слава Богу. Аллилуйя. Приветствую вас, дорогие родные. Слава Богу. Рады видеть сегодня вас, что мы сегодня пришли на это место. Куда мы пришли? Дом Божий. Дом молитвы. Прославлять нашего Иисуса Христа. Как прекрасно. Здесь нам быть вместе. Слава Богу. Мы рады сегодня видеть. У нас есть гости, слава Богу, слава Иисусу Христу. Аллилуйя. Знаете, как бы вам сказать, я читал слово, я читал слово кремлянам послание апостола Павла. И знаете, как-то так задумался, апостол Павел говорит, кто есть Иисус Христос. Да, мы знаем, что написано в Исаии про Иисуса Христа, но здесь так меня так коснуло сердце моего, знаете, я хотел бы зачитать слово немного здесь. Глава 10 из 8 по 13 стих. Кремлянам, 10 глава, с 8 стиха по 13. Но что говорит Писание? Это Слово Божье. Что говорит? Близко к тебе Слово, в устав твоих, и в сердце твоем, то есть Слово веры, которое проповедуем. Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса, Христ, Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься. Потому что сердцем веруют праведности, а устами исповедуют ко спасению. Аллилуйя. Ибо Писание говорит, всякий верующий в Него не постыдится. Здесь нет различия между Идеем и Элином, потому что один Господь у всех, богатый для всех призывающих Его ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Знаете, простые слова, простые. Здесь нету такого чего-то, знаете, там, а все просто. Веруешь сердцем, призываешь его, и он ждет, и ты спасен. Исповедуешься перед Господом это благодать, это милость Божья, это дар Божий, спасение, просто даром. Не надо платить ничего, все даром. Господь Бог, исповедуй передо мной, исповедуйся, прими в сердце свое меня. Исповедуй меня, Иисуса Христа, что я живой, что я пришел на эту землю заради тебя. Он говорит эти слова. Я пришел за мне все равно, богатый, бедный, бомж, пьяница, наркоман, убийца, мне все равно. Кто исповедует мое имя, кто исповедуется и признает, что он грешный, покается и признает меня Господом своим, будет что? Спасен. Даром. Не надо откупаться, не надо ничего. Просто пришел, сокрушился, сказал Господь, Ты мой Бог, Иисус, Ты мой Спаситель, Ты живой Бог. Я люблю Тебя. Я доверяю свою жизнь Тебе. И разве Он не ответит Тебе? Задаемся, задаемся таким вопросом. Разве он скажет, нет, не прощаю тебя? Он скажет, люблю тебя, дитя мое. И прощаются тебе грехи твои. И мы получаем спасение. Даром. Это благословение. Это дар Божий. Это милость Божья. Это любовь Божья. Все в этом открыто и сказано в этих стихах. Знаете, давай сейчас, сейчас поднимемся на наши ноги. Приславим нашего Иисуса Христа, нашего Спасителя. Призовем Его, Святое Имя, Возвеличим Его. Слава тебе, Господь!